нас такой вот тут дождик сильный пошел. А еще солнышко. То есть я думаю, если оглянуться назад, то по идее должна быть там радуга. Видите, какая радуга. Еще у нас при всем при этом сейчас сверкает молния, гремит гром. Слышите? Что-то невероятное. Такое ощущение, что до радуги можно дотронуться рукой. Очень близко и очень-очень красиво. Это просто не передать. И сверкают молнии.